Здравствуйте. Ага. Добрый день, уважаемые коллеги. Так, уже 12 человек у нас сегодня подключились. Немножко меньше, чем вчера, но это те самые храбрые, кто уцелел после вчерашнего тяжелого лекторного дня по аутизму. Будем рады, если будет нас сегодня больше. Ну что, уважаемые коллеги, дорогие девочки, мы сегодня с вами завершаем наш курс, наш лекторный период. У нас очень сильная пурга в нашем городе, до 28 метров в секунду. Очень хочется верить, что это никак не отразится на скорости интернета, что не будет выбивать систему. Но если такое произойдет, то мы постараемся как можно быстрее обновиться и снова выйти в эфир. Так, да. На повестке дня у нас сегодня несколько вопросов таких хороших, да? Особенности психолого-педагогического сопровождения семей, воспитывающих детей с ОВЗ. Об этом надо поговорить отдельно и обязательно подробно расскажем вам, какие чувства испытывают родители, узнав о том, что у них ребенок родился с особенностями в развитии. Далее мы поговорим об эффективной практике сопровождения ребенка с ОВЗ в нашем ДОУ, которая существует. Она новая достаточно и интересная форма работы, поэтому, я думаю, вам тоже будет это интересно. Потом мы немножечко затронем сенсорные игры как способ познания. Почему именно сенсорные игры? Потому что это наиболее актуальные игры для детей с ограниченными возможностями здоровья. Наиболее такие, знаете, развивающие игры. Далее мы поговорим о дистанционном сопровождении родителей детей с ОВЗ, потому что так складывается ситуация, что мы вынуждены работать дистанционно очень часто, да, сейчас, в настоящее время особенно. И мы покажем вам авторские пособия, которые мы разработали, ну, немножечко так, да, совершенно чуть-чуть, просто чтобы было интересно, для разнообразия, так сказать. Вот, еще в конце нашего сегодняшнего дня мы проведем небольшой тест, всего там 7 или 8 вопросов, вы постараетесь на них ответить самостоятельно и также самостоятельно себя проверить. Ответы, конечно же, мы в конце все озвучим правильно. Такой самопроверка будет. Самопроверка, да, потому что по-другому нам никак курс не завершить, а проверить все-таки вам самим себя надо. На рефлексии, так сказать, работаем. Итак, первый вопрос. Особенности психолого-педагогического сопровождения семей, воспитывающих детей с ОВЗ. Вот, например, в нашем дошкольном учреждении номер 18 города Воркуты функционируют 4 группы компенсирующей направленности для детей с ограниченными возможностями здоровья. Компенсирующие группы детского сада посещают дети с различными нарушениями развития. Это дети и с задержкой психического развития различного антогенеза, это дети с умственной отсталостью разной степени тяжести, дети с синдромом Дауна, дети с расстройством аутистического спектра, то есть выбор богатый, так сказать, у нас, да. Главная проблема семей таких, детей таких семей таких воспитанников, да, заключается в том, что зачастую родители сами нуждаются в дополнительной психолого-педагогической поддержке. Каждая семья, узнав об отклонениях развития своего ребенка, переживает определенные психологические трудности, испытывает большой стресс, переживает социальную дезадаптацию, и потому нуждается в особенном внимании со стороны сотрудников специализированного учреждения. Цель психолого-педагогического сопровождения семей – это социальная реабилитация семьи, воспитывающей ребенка с ограниченными возможностями здоровья, через использование приемов психолого-педагогической работы с семьей. А иначе у нас никак и не получится. Только психолого-педагогическое воздействие может помочь каким-то образом родителей направить в нужное русло. Под системой психологической помощи семье, воспитывающей ребенка с отклонениями в развитии, понимается осуществление психолого-педагогических мероприятий, обеспечивающих полноценное, гармоничное развитие ребенка с отклонениями в развитии в его именно семье, да. Комплексное психолого-педагогическое сопровождение детей с ОВЗ в образовательном учреждении проходит в триаде педагог, родитель, ребенок. И это неизменная такая
система, цепочка, да, которая только так будет хорошо построен педагогический процесс и коррекционный процесс, да, в триаде. Существует 4 фазы развития стрессового состояния членов семьи ребенка с ОВЗ. Какие это стадии? Ну, сначала это шок. Характеризуется состоянием растерянности родителей, возникновением чувства собственной неполноценности, беспомощности, страха, агрессии и отрицания. Здесь члены семьи начинают искать виновного. Кто виноват, да? Представляете, насколько тяжело родителям осознать, что твое чадо, о котором ты думал, готовился, да, к его появлению, к его как бы развитию, да, ты планы какие-то строил, и вдруг оказывается, что неизбыточны ваши мечты, да, у родителей мечты-то про него не будут реальностью. И вот именно этот момент принять и понять оказывается очень тяжело. Многие родители погружаются в депрессивное состояние. Далее, следующий этап. Развитие неадекватного отношения к дефекту. Он характеризуется негативизмом, отрицанием родителями поставленного диагноза, и это является своеобразной защитной реакцией родителей ребенка. Вот у нас, например, недавно был такой случай. К нам в детский сад поступил мальчик, 5 лет уже, достаточно большой мальчик, да, и при постоянном наблюдении, мы же приходим в группу первично, наблюдаем, как ребенок адаптируется, как он входит в систему нашу своеобразную, да, образовательную, мы вдруг стали понимать, что ребенок не просто гиперактивный, и не просто он не речевой, да, с нарушением понимания речи, а именно тугоухий ребенок. И за 5 лет жизни его никто этого не понял. И вот мы, значит, поняв эту ситуацию, да, начали аккуратно говорить об этом родителям. И что произошло сначала? Агрессия. Агрессия, направленная на нас, на всех специалистов, на всех педагогов, что вы такое говорите, ничего у нас такого нет. Через неделю буквально, а может через 2, когда пришло осознание, когда они все-таки задумались, родители, о том, что а вдруг действительно, то есть зерно сомнений было посеяно ведь уже, и они начали думать об этом и копаться в этом. И когда вдруг они осознали, что а вдруг действительно это может такое случиться, да, они засуетились, они начали что-то предпринимать, действовать, и вот на все про все у нас ушло 2,5 месяца, чтобы до родителей пришло вот это осознание, чтобы агрессия ушла, и начался какой-то контакт, да, 2,5 месяца, но ведь ребенку-то уже 5 лет, и ждать-то уже некуда дальше. Да. И представляете, я вот немножко можно уточнить, представляете, уважаемые коллеги, что этот ребенок ходил в нашем городе в другое учреждение с самого раннего детства. Потом, мало того, что он ходил в учреждение, систематические медицинские медосмотры, которые проходила семья, приходя с ним на приемы после болезни и так далее, не выявила этого нарушения. То есть родители, не понимая, что действительно имеет место нарушение слухового анализатора, наверное, это происходило так. На прием к лору пришли, спрашивают, что-то беспокоит? Да нет. Ушки посмотрели, перепонка на месте, все, слуховой проход не воспален, все хорошо, лор-органы в порядке, здоровы, а нарушения слуховых вот этих функций восприятия не проверялись. И родителям было объяснено, между прочим, они еще лечатся систематически в одном центре другого города, в Самаре. Они ездят туда на лечение, на микротоки системно, и даже там педагоги не заметили, не забили тревогу. Объясняли родителям так. Мальчик не понимает обращенную речь. Просто его развитие таким образом протекает, что он не понимает обращенную речь, поэтому он не обращает внимания на ваши звуки, голоса и замечания. Там, вот. А инцидентов было великое множество. И на прогулке ребенок бежит и не слышит отклика воспитателя. И вот в данный момент сегодня они еще находятся в Сыктывкаре, поехали на консультацию. Наверное, они уже сегодня вечером будут выезжать. Вернуться к нам после выходных, мы посмотрим, что же им там сказали. Да. Ну вот таким образом, то есть мы не должны пропускать эти моменты, да, и активно участвовать в жизни каждого ребенка, потому что особенного даже ребенка, да, даже если у него еще и нет статуса ОВЗ, и вы видите, что у него есть какие-то нарушения, отклонения, надо быть более серьезными и ответственными к этому подходить. Ну и очень тактично к семье, потому что они не сразу готовы. Представляете, вся жизнь у них перевернулась.
и это говорит о том, что у ребенка не нарушения какие-то серьезные, да, что он не может говорить, а он просто не слышит, то есть, возможно, у него сохранен интеллект, совсем другая программа будет развивающая, да, Да. составлена на него, другой подход. Давайте вернемся опять к родителям. Да? Следующий этап, фаза, так сказать, стрессового состояния – это частичное осознание дефекта ребенка родителями. Да? Родители начинают понимать, что они ответственны за ребенка, но чувствуют себя совершенно беспомощными в вопросах воспитания и ухода. Начинается поиск советов у специалистов. Это вот как раз та фаза, на которой сейчас наш такой ребеночек, родитель, да, находится сейчас, он как раз в этой фазе. Но так как все очень быстро случается у нас, за 2,5 месяца это для него очень быстро, то он этот этап пройдет достаточно так спокойно, скажем, да. Ну и последний этап – это развитие социально-психологической адаптации всех членов семьи. Здесь родители принимают ситуацию, начинают жить с учетом того, что в семье есть ребенок с УВЗ, начинают строить, выстраивать планы, доступные для совершения вместе с ребенком, да, начинают что-то предпринимать усиленно, ну и тут уже в этом как бы на этой фазе, на этом этапе не все родители могут его достигнуть, этот этап, да? Потому что именно 4-я фаза несет позитивный заряд в последующем развитии семьи. И вот до нее доходят, к сожалению, не все семьи детей с УВЗ. Большинство родителей приходят в наши учреждения на этапе неадекватного отношения к дефекту или на этапе частичного осознания дефекта ребенка. Например, очень часто получается такая ситуация. Мой ребенок только не говорит, все остальное он прекрасно понимает, делает и все такое, да. А потом в процессе наблюдений, диагностики оказывается, что у ребенка есть легкая умственная отсталость. И ребенок не просто не говорит, а говорит на фоне серьезных интеллектуальных нарушений, да, и органических поражений головного мозга. И все это мы начинаем копать, доводить до сведения родителей, и вот тогда уже получается и осознание, и принятие все заново, эти все фазы проходят тогда наши родители. Далее, не выдержав медицинских, экономических, психологических проблем, родители часто отгораживаются от близких, от друзей, от знакомых, зачастую настроены очень агрессивно и даже к педагогам учреждения, потому что считают, что мы лезем не в свое дело даже где-то. Вот. Поэтому специалисты, работающие на компенсирующих группах, прежде всего стараются помочь родителям принять и понять своего ребенка, психологически адаптироваться к новым условиям жизни с ребенком с ОВЗ. Ну и цель подобной работы – это формирование у родителей детей с ОВЗ адекватного образа собственного ребенка, адекватного именно, и реальных представлений о его возможностях развития, доносить, вот это то, о чем мы вчера говорили, да, не надо скрывать от родителей, чем занимается в процессе дня его ребенок. Если он что-то не хочет делать, и не делает, и не садится, и не выполняйте за него продуктивные виды деятельности даже, да, те же самые, лучше сказать об этом родителю сразу, на начальных этапах работы. Далее, кроме того, мы у родителей формируем адекватные представления о возможностях их собственного вклада в детей, то есть их профессиональное обучение родителей предполагается, да. Для реализации данных целей следует при взаимодействии с родителями детей с УВЗ решать следующие задачи. Вот, какие это задачи? Значит, формировать адекватные представления как о возможностях, так и об ограничениях детей при построении образовательного маршрута, включая профессиональное обучение и последующее построение профессиональной карьеры. То есть некоторые родители, следуя за своим ребенком, проходят много очень курсов обучающих, да, и часто даже проходят переподготовку какую-то курсов, и становятся неплохими дефектологами, тьюторами, логопедами даже. То есть все зависит от того, какой у него ребенок. Очень часто мамы из профессионального сообщества говорят, что да, я была сначала помощником своему ребенку, а потом стала помогать другим детям. Авторами пособий, технологий. Очень знаменитая сейчас, наверное, ВКонтакте, особенно Коняхина, та же самая Наталья, да, кажется. Вот. Она тоже воспитывает ребенка своего с проблемами в развитии и очень интересные вещи выкладывает, интересные пособия, да, у нее есть.
хотя она просто мама. Далее, следующая задача – создавать у родителей понимание того, что они должны формировать, понимание своих детей, ответственность за себя самого, умение самостоятельно принимать жизненно важные решения. Именно ребенком, да, они должны сформировать у своего ребенка такие навыки. Далее формировать у родителей понимание того, что их собственные жизненные неудачи или успехи не зависят напрямую от заболевания их ребенка. То есть разделить эти два понятия. Ребенок заболел не потому, что вы такая плохая, да, а потому что так сложились обстоятельства, есть другие причины на это. И что ваша жизнь и ваша деятельность должна быть параллельно и никак не мешать должен ребенок этой деятельности какой-то, да, своей. Хотя мы все понимаем, что если ребенок тяжелый инвалид, то, наверное, тут тоже такой придется изменить свою жизнь, да, искать именно те виды работы, которые доступны будут маме, папе, да, вместе с этим ребенком, чтобы жить и работать. Итак, работа с родителями детей с УВЗ может быть организована по следующим направлениям. Обучение родителей специальным приемам, необходимым для проведения занятий с ребенком в домашних условиях. Даже в ситуации, когда ребенок ничем не болеет, родителям сложно с ним поиграть, сложно организовать какую-то игру в домино даже или там в элементарной, даже с обычным ребенком. Родители очень мало играют с детьми, поэтому, а уж со специфическими, да, какими-то играми надо их обучать, родителей. Далее, обучение родителей воспитательным приемам, необходимым для коррекции дезадаптивных черт личности ребенка. Да? Ну, например, там, я посчитаю до 5, и ты перестанешь плакать. И ведь это работает система, да? Потому что если ребенка научить определенным моментам, то он начинает на них реагировать. И когда родитель начинает считать 1, 2, монотонным, спокойным голосом, ребенок понимает, что ему ничего не светит, и он успокаивается. И к 5 он уже будет готов сказать: я готов, все, я не буду плакать. Если научить, опять же, и родителей, и детей правильно выполнять такие методики, да, приемы. Далее, коррекция понимания родителями проблем их ребенка. Преувеличение или, наоборот, отрицание наличия проблем. Очень часто родители могут преувеличивать как их негативные моменты, да, то есть: ой, мой-то вообще ничего не поймет и ничего не узнает, что толку его учить. Толк есть всегда. И даже самый тяжелый случай там, и умственной отсталости, и ДЦП, это обучение никогда не останавливается. Ребенок все равно развивается в своем маленьком микромире. И это надо помнить, потому что мы как-то автоматически стараемся сравнивать его с другими детьми, ребеночка, и поэтому забываем, что у него свой уровень понимания, свой уровень принятия и свой уровень обучения, да, и он все равно будет идти даже маленькими шажочками, не сразу даже нам заметными. Далее, еще одно направление – это коррекция неконструктивных форм поведения самих родителей, их агрессии, истерических проявлений, неадекватных поведенческих реакций. Был у нас такой случай, да, когда папа очень негативно был настроен на взаимодействие со специалистом, но они тоже пришли из другого сада, видимо, у них был очень неприятный опыт общения с педагогами, ну, не будем сейчас об этом говорить, но вот он пришел к нам, он очень с агрессивной позицией такой: кто вы такие, чтобы мне указывать, вообще я вам тут устрою сейчас и так далее. И мы решили пригласить его на ПМПК, внутреннее нашего детского сада. И вот представляете, 5 красивых девушек, можно про нас так сказать, да? В масках. В масках. И один грубого такого типа мужчина, да, пришел с нами прямо воинственно настроенный, да. А мы ему в мягкой такой форме, всего очень доброжелательно настроенные, поприветствовали, пригласили присесть, да, рассказали о ребеночке, какой он бывает хороший, замечательный, да, что есть, конечно же, у него проблемы, и давайте-ка вместе с ним решать. И вы же такой молодец, папа, пришли же, вы надо же, вы такой единственный у нас, неповторимый. И папа расслабился,
Агрессия сошла на нет у Был него. удивлен, не готов к Не этому. готов абсолютно был к такому повороту Пришел событий. воевать, а тут мирные, доброжелательные люди. Да, и, в общем-то, мы с ним полчаса прекрасно пообщались, он ушел в позитиве, ну и мы были, в принципе, довольны результатом нашей работы с ним, да, то есть не зря мы его пригласили, он нас всех увидел, познакомился и, в общем-то, согласился с тем, что с нами, да, можно как-то работать, взаимодействовать. Родитель просто почему-то не был готов, потому что педагоги, он не ожидал, что педагоги могут ознакомить его с содержанием индивидуального маршрута, что могут посоветовать, что как важно, что мы все в одной команде хотим помочь, что наша задача подтянуть недостатки, да, развития какие-то там функции недостаточно развиты у ребенка, потому что до школы осталось всего 2 года, и он понял, что нашу заинтересованность, что мы тут не воспитывать его пригласили, а в целях всех общих, как общих задачах заинтересованные. Поэтому это все замечательно, нужно так делать. Ну вот, и еще одно направление, по которому мы, конечно же, должны работать, это коррекция позиции родителя, но с точки зрения переходов в позицию поиска реализации возможностей ребенка. Мы всячески стараем направить в разные центры, на разные программы совершенствования каких-то навыков, да, у ребенка, или помощь медикаментозная какая-то, или на томатис где-то кому-то надо. Вот, мы стараемся настолько донести до родителей разные методы воздействия, чтобы он загорелся, да, ими, чтобы он захотел для своего ребенка сделать максимум возможного, что может он сейчас, чтобы потом не испытывать чувство, что он что-то не доделал. Это чувство будет гложить его всю жизнь, поэтому мы стараемся объяснить, что сейчас самый такой период, когда вы можете вложить все, что только можно, да, и тогда будет у вас чувство удовлетворения, да, я сделал все, что мог. Вот. Отмечу основные этапы процесса сопровождения семей с детьми с ОВЗ. Итак, у нас сначала в саду происходит первая встреча при постановке на учет вообще образовательного учреждения. Это наглядная информация, размещенная в ДОУ. То есть про ДОУ у нас на сайтах размещена информация и в самом учреждении детском, ну, в общем, как у всех, да, и родитель будет знакомиться где-то, он слышал, есть такой сад, приходит к нам. Далее, мы направляем прохождение ПМПК. Родителям предлагаются информационные листы, из которых они могут узнать подробнее о том нарушении, которое диагностировано у ребенка, о необходимости специализированной помощи, о дошкольном учреждении в целом. Вторая встреча – это когда встреча администрации и узких специалистов происходит. Вот цель этой встречи – познакомить родителей с правилами и требованиями детского сада. С первого дня пребывания родители должны четко представлять себе свои права и обязанности. И вот на этой встрече обговариваются и заключаются договоры между родителями и образовательной организацией. Даются согласия на психолого-педагогическое обследование там, и так далее. Все подписывается. Далее идет поступление ребенка в ДОУ. Здесь перед педагогическим коллективом стоит задача комплексного изучения каждой семьи. Логопедом, педагогом, психологом, ну и медработником. Да? Выявляется социальный статус семей, условия проживания, образования и так далее. Медицинский работник выявляет особенности здоровья каждого ребенка, отношение родителей к его сохранению, укреплению, ожидания и запросы родителей по сохранению здоровья детей. Далее, изучение и анализ полученных сведений позволяют на заседании ПМПК нашего внутреннего заполнить на ребенка индивидуальную карту. Это вот мы с вами говорили, у нас не индивидуальный маршрут немножко называется по-другому, да, индивидуальная карта развития у нас называется. Это тот же самый индивидуальный маршрут. Мы определяем степень принятия проблем своего ребенка и уровень мотивации родителей к сотрудничеству. Когда происходит установление контакта педагога с семьей, воспитывающей ребенка с ОВЗ, то есть мы даем возможность семье понять, что мы понимаем его проблему этой семьи. Да? Мы начинаем создавать условия этой семье для самостоятельного поиска необходимой информации, мотивирования семьи на консультирование узкими специалистами, невролога, психиатра, и вот к нам даже из Сыктывкара постоянно приезжают невропатологи, психоневрологи, да, и мы постоянно стараемся держать связь с ними и отправлять туда наших родителей, еще и там проконсультироваться. Планирование и реализация коррекционной работы в учреждении. На этом этапе выстраивается график работы с семьями, учитываются запросы и пожелания родителей. Для обеспечения конструктивного взаимодействия
используются различные формы работы, как групповые, так и индивидуальные. Ну, это, наверное, так во всех садах происходит, да? Родительские собрания, консультации, беседы, вечера для родителей, тематические выставки, посещение семей на дому, практикумы и тренинги. И необходимо проводить оценку эффективности работы нашей. Да? Подобная работа необходима прежде всего для выявления и распространения ценного опыта, накопленного педагогом. Оценка общения педагогов и родителей способна также помочь руководителю ДОУ провести необходимую коррекцию, повысить уровень профессионального мастерства воспитателей, специалистов в области сотрудничества с семьей. Также среди семей воспитанников у нас, конечно же, имеются так называемые семьи группы риска. И на сегодняшний день у нас аж 5 семей находятся на внутриучрежденческом учете. Да. Главная задача сада здесь – обеспечение реализации права детей из этих семей на получение дошкольного образования. Как ни крути, все равно мы должны с ними работать. Мы их посещаем очень активно, взаимодействуем. Ну, не всегда благополучно, конечно, получается, но тем не менее. Вот, все педагоги ДОУ контролируют ежедневное посещение детского сада ребенком из семьи группы риска. Конечно, все это через Viber, и мы все видим, кто где остался и что делает. Уже родители достаточно приучены, и поэтому постоянно отслеживание такое идет. С целью профилактики и коррекции социального неблагополучия семей проводится работа по повышению педагогической грамотности родителей. Среди воспитанников нашего детского сада есть дети со значительными нарушениями психофизического развития. И вот такие дети, они не могут самостоятельно выполнять множество действий по самообслуживанию, нуждаются в постоянном присутствии знакомого взрослого. У нас уже 3 года, да? Третий год сейчас, 2017, да. 4-й получается. Вот, в нашем учреждении существует практика сопровождения ребенка родителям или сопровождающим. И мы пока единственное дошкольное учреждение в Воркуте, кто начал практиковать такой опыт. И об этом опыте попозже расскажет вам Марина Владимировна. Опыт уже достаточно большой накопился, серьезный, интересный, поэтому мы решили вам его показать, конечно же, обязательно послушайте. Посещая утром занятия специалистов и педагогов после прогулки или обеда, ребенок и родитель уходят домой. То есть они находятся в учреждении не полный день. Они по рекомендации ПМПК нашего города на неполный рабочий день составляют договора с нашим учреждением. То есть и оплата идет здесь другая тоже. Родители или сопровождающие обучаются способам и приемам коррекционного воздействия на совместных занятиях вместе с педагогами и со специалистами. Получают рекомендации специалистов, а главное – психологическую поддержку заинтересованных взрослых. Микроклимат отношений с такими семьями комфортный для всех участников коррекционно-образовательного процесса. А вот здесь я от себя хочу отметить, что взаимодействие еще и друг с другом, родители общаются, они начинают искать себе как бы понимающих, да, в такой же ситуации находящихся взрослых, да, с кем они могут обсудить свои проблемы и, может, поделиться опытом решения этих проблем. То есть они еще и между собой взаимодействуют и понимают, что они в этом мире не одни, их круг общения расширяются их возможности. И очень положительная динамика происходит в фазе перестроения, да, родителя с шока до уже более позитивных фаз. Также в нашем учреждении успешно функционирует бесплатный консультационный центр для родителей и законных представителей, детей, не посещающих дошкольные образовательные организации и воспитывающих в условиях семьи, а также для родителей детей с ОВЗ. Но сейчас мы больше расширили уже этот круг, и к нам идут дети из других детских садов, также на бесплатную консультацию с родителями вместе, да, для того, чтобы уточнить какие-то вопросы, либо посоветоваться по психологическим моментам каким-то. В общем, круг этот разный очень достаточно, и идут сейчас много, прямо это поток, да, много, и получают, видимо, они хороший отклик получают. Мы получаем хороший отклик от этих родителей, поэтому у нас работа такая еще существует. И одной из задач консультационного центра является первичная пропедевтическая работа с семьями потенциальных воспитанников нашего учреждения.
где оказывается консультативная помощь родителям по вопросам обучения, воспитания и развития детей с ОВЗ. Что это имеется в виду? Ну вот это те дети, которые, большинство из детей, посещавших мероприятия консультационного центра, становятся потом нашими воспитанниками, а родители активными участниками образовательного процесса. То есть мы знакомимся с детьми заранее, именно с ОВЗ. И мы уже знаем, что нам предстоит увидеть, услышать, узнать, когда ребенок уже пришел к нам в детский сад. Они становятся на очередь после консультации, если необходимость есть, и Да. ждут, когда освободится место, либо при наборе по выпуску детей в школу мы набираем этих деток. Вот в этом году у нас 4 человека, да, из прошлогодних консультированных деток попали к нам в группу. Ну и таким образом поддержка и сопровождение детей с ОВЗ начинается еще за пределами образовательного учреждения и позволяет установить тесный межличностный контакт с родителями и детьми, вызвать, что самое важное, чувство доверия. Да? Без него не пойдет никакая работа. Если родитель вам доверяет, он откроет все свои секреты вам. Только совместными усилиями педагогов и родителей, воспитывающих ребенка с ОВЗ, и содействие социума к оказанию всех видов поддержки таким семьям, возможно достичь такого качества жизни, которое поможет им чувствовать себя полноценной частью нашего общества. Перейдем к с вами к следующему вопросу. Вопрос этот будет по эффективным практикам нашего сопровождения детей с ОВЗ. Возможно, вопросы какие-то у вас сейчас возникли? Вот это, да? Нет. Видео, наверное. Это же видео. Сейчас видео включим. Для просмотра видеоролика у нас есть. Это потом видеоролик. Сначала презентация, сейчас посмотрим. Потеряла презентацию. Может быть такое? Скажи, что ли? Да, наверное, потеряла презентацию. Я не выключила презентацию. Ну, тогда не выключила презентацию. На рабочем сказать. Ну, ладно. Так, тогда я буду рассказывать без презентации. К сожалению, я вчера уже в ночи загружала, да не загрузила. Видимо, все-таки что-то я не то делала, какую-то операцию отменила неудачно. Ну, приношу свои извинения. Давайте тогда так вкусно, потом уже посмотрим видеоролик небольшой по этой теме. Итак, значит, Виктория Викторовна говорила о том, что в нашем, ну и мы все эти дни говорили о том, что разных категорий воспитанники с разными нарушениями посещают наш детский сад. И все они имеют статус УВЗ, некоторые из них дети-инвалиды имеют статус ребенка-инвалида. И среди них также имеется особая категория детей, о которых сегодня пойдет речь. Я затрону вопрос сопровождения особенного ребенка. Такого ребенка, который в силу своих особенностей развития нуждается в индивидуальном сопровождении в течение всего времени пребывания в образовательном учреждении. Но, к сожалению, возможности воспитателя, возможности педагога не безграничны, и находиться все время рядом с одним ребенком, к сожалению, не предоставляется возможным. И все мы знаем, что в таких ситуациях законом об образовании предусматривается тьюторская помощь. Но так как должность тьютора в настоящий момент не введена в штатное расписание дошкольных образовательных учреждений, а потребность в этом сопровождающем человеке, взрослом, особенно тяжелых детей, с каждым годом возрастает, то в нашем учреждении была введена такая практика, вынуждены мы были такое попробовать, сопровождение родителями своих детей в качестве ассистента-помощника. То есть ассистенты в дошкольном учреждении могут не иметь специального образования, в отличие от тьюторов школьного сопровождения или там средних образовательных учреждений, среднеспециальных образовательных учреждений. То есть могут не иметь специального образования, и поэтому ими могут стать родители, либо законные представители, либо доверенные юридические лица по согласию, да, нотариально заверенного, ну, короче говоря, имеющими документ, по желанию родителей. Вот такой взрослый родственник, либо посторонний человек, юридически оформленный, может посещать детский сад вместе с ребенком. Как мы уже говорили, с 2017 года мы практикуем такой опыт. И начинали мы все с одной семьи. И на сегодняшний день мы имеем 6 воспитанников, посещающих детский сад в сопровождении. Опираясь на закон об образовании, в нашем учреждении созданы для этого все необходимые условия.
Так, все педагоги, работающие на компенсирующих группах детского сада, систематически проходят обучение по работе с детьми с ОВЗ и инклюзией. На основании ИПРА наши специалисты разрабатывают индивидуальную образовательную программу, это как раз то, о чем мы говорили в первый наш день наших курсов, которая, эта образовательная программа включает участие родителя в коррекционно-образовательный процесс. И за период данной практики процесс взаимодействия с сопровождающими взрослыми постоянно совершенствовался. То есть родители стали полноправными участниками внутреннего консилиума детского сада. В нашем детском саду есть внутренний консилиум, ну как в компенсирующем корпусе, по вопросам развития их детей. Разработана система консультативной помощи семье по формированию функциональных навыков, как вы знаете уже, как это важно, жизненно необходимо ребенку в текущий момент времени. Введены индивидуальные занятия с сопровождающими по ознакомлению с приемами коррекционной помощи ребенку в обучении. И сейчас мы вот вашему вниманию предоставим небольшой видеоролик, который отражает опыт нашего учреждения. Так, переходим к видео. Включаем сопровождение. Семья – это неотъемлемая часть общества, которая способствует формированию гармоничной личности. Главенствующая роль семьи в воспитании и обучении детей закреплена в статье 44 Федерального закона об образовании в Российской Федерации. Национальная стратегия нашей страны направлена на вовлечение родителей в систему образования, повышение их статуса как полноправного участника образовательных отношений. Дошкольное образовательное учреждение «Детский сад номер 18» города Воркуты представляет собой оптимизированный и усовершенствованный образовательный объект, в котором практикуются различные современные формы взаимодействия с семьей согласно государственной политике Российской Федерации. В штате учреждения педагоги-психологи, учителя-дефектологи и логопеды. На сегодняшний день в нашем детском саду приоритетным является сопровождение родителями детей с ОВЗ, не способных посещать группу самостоятельно. Это категория детей со сложной или сочетанной структурой дефекта, которым необходимы развитие и социализация с помощью сопровождающих близких взрослых. Такие воспитанники зачисляются в компенсирующие группы нашего учреждения по рекомендации МКУ Центра психолого-педагогической, медицинской и социальной помощи города Воркуты. Наш детский сад предлагает 3 режима сопровождения ребенка. Это посещение полного дня, режим сокращенного дня, присутствие до тихого часа, и частичная интеграция, когда ребенок по состоянию здоровья посещает лишь некоторые занятия и другие мероприятия, проводимые в дому. Организация психолого-педагогической помощи этим семьям ориентирована на решение 3 основных задач: расширение социальной адаптации, активизация познавательной деятельности и реабилитации детей с ОВЗ, развитие функциональных навыков. Зачастую родители искаженно воспринимают проблемы своего ребенка, подменяя уровень его реального развития вымышленным. Заменяют поведенческие проявления особенностями характера. Излишне опекая ребенка, неосознанно лишают его возможности действовать и развиваться самостоятельно. Посещение детского сада требует от семьи приспособления к новой социальной среде, выстраивания контактов со взрослыми и сверстниками, а значит, развитие гибкости поведения и адаптивных механизмов. Вместе со своими детьми родители имеют возможность проходить адаптационный период, активно участвовать в режимных моментах и развлечениях, посещать коррекционные и общеразвивающие занятия, напрямую контактировать со специалистами. Погружение в новые социальные условия способствует расширению социальной адаптации семьи.
Системная работа специалистов направлена на формирование навыков, необходимых ребенку для повседневной жизни. Для достижения этой важной задачи сопровождающие родители вовлечены во все режимные моменты и под наблюдением специалиста помогают ребенку действовать по определенному алгоритму, постепенно уменьшая свое воздействие на малыша. Родители осваивают способы и приемы вовлечения, привлечения и включения своего ребенка в процесс деятельности. Постепенно у семьи появляется понимание необходимости разнообразия детской деятельности – игровой, физической, музыкальной, продуктивной, познавательной, тем самым запуская процесс сенсорной интеграции. Все полученные знания и рекомендации родители могут активно использовать дома. Работа педагогов, специалистов и родителей построена таким образом, что в едином коррекционно-образовательном пространстве происходит максимальное использование сохранных компенсаторных возможностей ребенка. Посещая вместе со своим ребенком детский сад, семья получает постоянную, полноценную психолого-педагогическую поддержку и реабилитацию. Спасибо большое за просмотр. Ну, я пока выйду, да? Как мне выйти? Как? Ну вот, такая вот практика у нас, уважаемые коллеги, в детском саду. Мамы ходят в детский сад вместе со своими детьми. Вот, немножко расскажу вам из истории, как это все начиналось. Вот как жалко мне, что я презентацию вчера свою не загрузила вот на этот счет. Ну, там были просто хорошие кадры вот тех еще первых лет. У нас просто есть совсем взрослый мальчик, который сейчас входит в сопровождение уже 4-й год к нам. Тогда он был еще маленький, прям видно, как он вырос. Первый наш Федя. Из истории расскажу. Как появилась первая мамочка. Когда она появилась, первая мамочка со своим сынком, то все мы, без исключения, проходили период адаптации. Понимаете, вот мы взрослые люди, педагоги, мы каждый день имеем дело с родителями, но так, чтобы мама вот вдруг пришла и весь день находилась в детском саду, мы тоже не могли привыкнуть к этому. Всем были скованы. То есть она все время, да, на прогулке, в группе, в режимные моменты, там кушаем мы, пьем, вот, занятия идут. И, конечно, она тоже переживала определенный период адаптации. У нее первый ребенок, она первый раз в детском саду вообще, до этого как бы не было возможности и надобности следить за тем, как там происходит что. И тут она в таком саду. И мы совместными усилиями все вместе смогли преодолеть вот эту адаптацию, трудности данной ситуации. И выработалась, что называется, очень модно, педагогическая гибкость. Вот мы тогда поняли, что это значит. Прошло немного времени, и все заработало в прежнем активном темпе. Мы видели, как этой маме самой нужно общение с педагогами, со специалистами. Она тоже была сопровождаемая нами. Бесконечно рассказывала о проблемах развития своего ребенка, одно и то же, о своих тревогах. Она нас не слышит, мы ее успокаиваем, говорим ей, объясняем текущий этап развития. Она все одно и то же каждый день. И, ощущая нашу вот эту вот монотонную ежедневную поддержку, не монотонную поддержку, а как бы, знаете, мы повторяли в разных интерпретациях одни и те же истины, ей говорили, она успокоилась, просто, видимо, человеку нужно было выговориться. И она улучшила свое эмоциональное состояние. Вот мы потом поняли, увидев изменения в ней, поняли, что у нее прошел период адаптации, прошел период стресса, она поняла, что в надежных руках, все теперь будет хорошо, по крайней мере, она под наблюдением беспрерывно. И в этом учебном году, в той группе, на которой мы работаем с Викторией Викторовной, 5 сопровождающих мам. Еще одна мама в другой группе, параллельной, бабушка с внуком. Если заглянуть на наши подгрупповые занятия, вот как мы сейчас видели в видеоролике, то со стороны создается впечатление, что это какое-то занятие в каком-то развивающем современном центре. Я так хвалюсь, потому что мамы все выполняют вместе со своими детьми все упражнения, которые мы им показываем, оказывают им прямую помощь, да, вот вы уже знаете специальных приемов, прием рука в руке. Вы видели, наверное, файловое рисование, когда мы смотрели в ролике за столом, детки пальчиками
рисуют пальчиковый прием, рисуют под файлом краска, и сами не могут. И каждый взрослый, воспитатель, родитель, специалист, все этим пальчиком помогают двигать ребенку. Вот этот самый наш любимый прием. И в этом процессе все понятно и доступно. Могут мамы участвовать в коррекционной работе вплотную, они учатся у нас. И вот мы с Викторией Викторовной уже 3-й год проводим совместные подгрупповые занятия. И в процессе каждой игровой ситуации мы комментируем для мамочек цель игры, правильность выполнения наших действий. Мамы уточняют нюансы, все живое общение, прямо вот идет занятие, и мы общаемся без остановки. Задают вопросы, мы говорим, нет, возьмите так вот ручку, вот так вот тянем, посадите ровно его, держите спинку, поворачиваем головочку, там стульчик поближе подвиньте. У каждой мамы в руках свой ребенок. И мне, например, очень нравится такая работа по нескольким параметрам. Вот какие плюсы я могу выделить. Во-первых, все дети в руках своих мам, все включены в игру. То есть ребенок в безопасности, да, мама, кто еще может быть ближе, и все действуют. Следующее. Мамы участвуют на практике. Вот они учатся, они видят, что может быть эффективнее. Вот это очень отличает эффект усвоения ими знаний, чем на устных консультациях. Я вот по своей практике знаю, раньше, вот когда не сопровождающий родитель пришел, пригласили на консультацию и рассказала, над чем работаем, как мы делаем, вы делаете так же дома, вроде показалось все хорошо, да, научила, рассказала, объяснила, мама кивает, все хорошо. А когда появились сопровождающие мамы, и они, оказывается, слушают, делают Также не точно кивают, но при а этом не делают понятно. не так и не понимают, мы их учим, объясняем, и они научаются, и понятно, что взрослому, не педагогу, действительно бывает тяжело. И растеряется человек, и не поймет, как именно и что действовать. И каким образом, особенно когда дети аутисты, очень тяжело и дома выстроить вот эту ситуацию, визуального расписания, ну и всякие нюансы. В общем, тесный контакт, он, конечно же, лучше. Потом, плюс для нас, педагогов, мы постоянно находимся в тонусе, в постоянном совершенствовании своих профессиональных навыков. Каждое занятие открытое. Постоянно все время. Ну как вот, кто может быть важнее для этой мамы, чем ее собственное дитя? И мы пришли со своими игрушками, играми и заданиями на это занятие, которое они ждут. И специально пургани едут, даже вот, знаете, может быть, пропустят, пишут, сегодня домашний режим, завтра будем, потому что завтра у нас подгрупповое. И едут они на это занятие целенаправленно. Готовишься очень хорошо. Вот. И так как каждое занятие открыто, и мы привыкаем к этому постепенно, появляется педагогическая гибкость, появляется ну, привыкание какое-то, что ли, что потом бонусом, плюсами выстреливает на всяких выступлениях, мероприятиях, семинарах. То есть ты учишься быть на людях и учишься выражать свои мысли. Объяснять постоянно приходится, потому что. Вот. Ну и что касается периода адаптации вновь поступающих родителей, потому что движение у нас происходит и в течение года, и в декабре, и в апреле может прийти новенький ребенок, как очередь освобождается, ребеночек поступает. У них это происходит мягче, у новеньких мам, чем как была первая наша бедняжка пришла. И они видят уже сформированную группу родителей, которые уже там основные привыкли, и они активно участвуют и принимают участие. И принимают новеньких мам в свою компанию. В этом учебном году у нас 2 новенькие мамы, молоденькие девочки, стесняются, теряются еще эти маски в этом учебном году. Вот. И они быстрее, смотрю, включились, освоили все движения, болтают, они меняются этими ссылками в телефонах, там кто в каком центре был, куда кто ездил, тут не очень, там дороже, там дешевле, там ближе, там неудобно. В общем, просто обмен, вот о чем говорила Виктория Викторовна, это действительно здорово. И вот эти мамы, они общаются, дружат, и им нужно это, им необходимо, правильно. И вы понимаете, ведь это мамы особенных детей, да, вот особенных настолько, которые детки даже не могут сами самостоятельно находиться в учреждении. В непрерывном сопровождении нуждаются. Ситуация в семье у каждой из этих мам непростая. Это родительская боль, это очень тяжело. Мы не знаем, что у них там за закрытой дверью. Ну, эту боль из души мы можем только увидеть в глазах, и вот в том их первоначальном, когда они приходят к нам в этом состоянии психологическом. И попадая с ребенком в группу детского сада, она чувствует, эта мама, поддержку нашу, наблюдает, как другие мамы в подобной же ситуации, но продолжают действовать. Это взаимная поддержка, и они все вместе стараются, преодолевая трудности, внешние проблемы, и мы стараемся поддержать как можем, психологически и профессионально. Мы вместе, мы не одни.
Ну вот, к сожалению, наш учебный год так внезапно был прерван вот этой неожиданной ситуацией пандемии, изоляции, что, конечно же, оборвалось наш очный контакт, оборвался, и пришлось продолжать заниматься дистанционно. Мы не могли оставить наших детей, не могли оставить наших родителей, потому что с трудом, наработанные элементарные навыки, какие-то умения деток, они могли просто потеряться вовсе. Даже после какого-то месячного отсутствия в клинику на лечение плановое приезжает ребенок как в первый раз. Бывает, что все начинаем сначала, ну, требуется время для вспоминания этого. Ну и мы, конечно же, запустили работу дистанционную, о ней немножечко позже мы поговорим, вот, о том, как эффективна была эта работа, о том, как родители, ну, все-таки сейчас скажу, что в отличие от остальных родителей, с которыми мы продолжали тесный контакт, не только сопровождающие мамами, но и с остальными родителями других воспитанников, сопровождающие мамочки были самые ответственные в выполнении заданий домашних, которые мы им давали, поручали. Они держали связь, присылали фото, видеоотчеты, они нам писали в Они Вайбере. уже были научены работать с нами и Да. взаимодействовать очень тесно. Они понимали, что, зачем и почему. Да. Да. В отличие от других родителей, к сожалению, с которыми только контакт был у нас Ну, традиционный традиционный, такой. да, в форме консультаций, каких-то там переписок небольших в Вайбере, где-то там такое все. То Да, есть тесная и связь, она была лучше, чем... они скучали по нам, и это видно было, и тянулись все друг к другу, и с удовольствием общались. Вот. Ну и, конечно, хочется сказать еще, завершая вот такую тему сопровождения ребенка, что эти мамы, эти родители, которые находятся внутри группы в течение дня, ну, половинки дня, да, у всех где-то разный режим прописан, рекомендован, щадящий, как никто другой, этот сопровождающий родитель может понять и оценить труд воспитателя, труд специалиста. Они видят все, они знают, как это со своим ребенком, а как это со всей группой других деток. И в любом случае этот родитель присутствующий, это ваш союзник. Ну, всегда, я думаю, так может быть. Я даже представить себе не могу, если бы были какие-то конфликты в процессе вот посещения детского сада мамами, потому что, ну, мамы какие-то у нас просто замечательные все попались. И прошлогодние вот эти новые, да, Давайте продолжим темы нашего дня, да, и поговорим немножечко о сенсорных играх, как о способе познания мира детьми, да. Можно ли представить жизнь ребенка без игры? Конечно же, нет. И игра для детей – это способ ориентации в реальном мире, пространстве, времени, способ исследования предметов и людей. Включаясь в процесс игры, дети учатся жить в современном мире. Игра помогает ребенку раскрепостить свое воображение, овладеть ценностями культуры, выработать определенные навыки. Когда дети играют, они выражают собственную индивидуальность и ближе подходят к внутренним ресурсам, которые могут стать частью их личности. Сенсорные игры это отдельная тема, да, почему? Потому что это познание чувственного опыта. Цель проведения специально организованных сенсорных игр – создание эмоционально положительного настроя у детей. Она подразумевает обязательное участие взрослого, педагога или мамы, которые предлагают ребенку пережить новое приятное ощущение. И также взрослый проживает это ощущение вместе с ребенком, показывает свои эмоции на лице, передает их ребенку, да. Механизм проведения игры следующий. Привлеченный новым ощущением, ребенок соглашается на участие в игре, а полученное удовольствие связывается у него с образом того взрослого, который это предложил. И тогда ребенок ищет в следующий раз у этого взрослого таких же приятных ощущений. Да? То есть это уровень взаимодействия возрастает. Также сенсорные игры решают ряд некоторых задач. Да? Переживание приятных эмоций положительно сказывается на настроении и поведении ребенка, возникновение эмоционального контакта со взрослым, появление в жизни ребенка человека, который понимает его, открывает новые возможности для проведения коррекционной работы и влияния на сам ход дальнейшего развития ребенка. Далее, получение ребенком новой сенсорной информации оказывается очень важным для расширения представлений об окружающем мире. Внесение в игру новых социальных смыслов посредством введения сюжетов, что в целом приближает ребенку к миру людей, дает новые представления о социальных взаимоотношениях. Ребенку с ОВЗ часто эти отношения очень недоступны для понимания. Да?
Особенности сенсорных игр. Сенсорные игры мы условно можем разделить, цель которых дать ребенку новые чувственные ощущения, на зрительные, слуховые, тактильные, двигательные, обонятельные и вкусовые. К зрительным можно отнести яркие цвета, перетекание красок друг в друга, смешивание, какие-то опыты, да, рисование льдом вот сюда входит цветным. Очень интересный такой опыт. К слуховым. Ребенок слышит разнообразные звуки, от шуршания опавших листьев до звучания музыкальных инструментов, учится их различать, находить, сравнивать. Тактильные – это то, что ребенок ощущает посредством прикосновения, ощупывания. Это различные по фактуре материалы, от махрового полотенца до гладкой поверхности, различные по величине и форме предметы, маленькие бусинки и большие мячи, различные шарики, кубики и так далее. Да? Двигательные ощущения – это движение тела в пространстве и ритм движений, ходьба, бег, танцы, прыжки и так далее. Обонятельные игры. Ребенок вдыхает, учится различать разнообразные запахи окружающего мира, аромата котлетки, маминых духов, там, деревянного забора и так далее. Это тоже очень важно, как чувственный опыт у ребенка. Да? Даже иногда некоторые запахи могут вызвать ассоциативный ряд у ребенка и как результат диалог, речь. Да? Вдруг ребенок может откликнуться на какие-то ваши вопросы. Вкусовые. То есть ребенок пробует и учится различать на вкус разные продукты питания и блюда. Ну и как вы заметили из предыдущих наших видеороликов, да, мы очень часто используем именно сенсорные игры для детей с ОВЗ, что и вам рекомендуем. Виды сенсорных игр – это с красками, с водой, с крупами, песком, сыпучими веществами, игры с пластичными материалами, со звуками, с движениями и тактильными ощущениями. То есть количество игр большое, выбирайте на свой вкус и на свой взгляд. Ну и несколько рекомендаций по преодолению затруднений, возникающих в ходе игры. Если ребенок не включается в игру, не обращает внимания на ваши действия, либо выражает протест, конечно же, не настаивайте. Просто можно посидеть, поиграть самому, самостоятельно, чтобы он посмотрел просто со стороны, как это весело и интересно может быть. Да? Предлагайте новое постепенно и маленькими порциями. Не останавливайтесь, если видите, что ребенку игра понравилась, но он остается в пассиве. Комментируйте свои действия так, словно вы играете с ребенком, словно он участвует в этом процессе. Если игра понравилась ребенку, и он требует ее повторения, не противьтесь его просьбам, повторяйте игру раз за разом. Ему надо насладиться этим действием, да? Ему хочется принять это действие, ощутить его много раз. Ну, тогда дайте ему такую возможность. Развивая сюжет игры, осторожно и ненавязчиво предлагайте различные варианты, которые будут зависеть от желания ребенка, от вашей фантазии, от вашего педагогического чутья. Если ребенок начал говорить штамповыми фразами, улыбнитесь, повторите ее за ним. Это вызовет большое к вам доверие. Если ребенок неадекватно стал вести себя во время игры, переключите его на другую игру или на другой вид деятельности. Переключение очень часто срабатывает позитивно, и даже включить музыку в момент, когда он расшалился, это уже будет являться переключением ребенка и уже поможет вам справиться с какой-то негативной ситуацией. Играя с ребенком в игры, научите его радоваться и радуйтесь вместе с ним. А мы продолжим. Так. И для чего же нам нужны эти сенсорные игры? Почему же так важно? Да, мы позже это посмотрим. Для чего же так важно? Для чего же так важно развивать сенсорное вот это вот воздействие, оказывать на ребенка? Просто потому, что чувственные анализаторы – это основа восприятия, это основа всего познания. И как важно формировать такую систему, такой процесс, как сенсорная интеграция. Что же это такое? Сенсорная интеграция – это врожденная реакция организма на сигналы, полученные от рецепторов, от наших всех органов чувств. Осязание, обоняние, слух, зрение, вестибулярный аппарат, вкус информируют человека о происходящем вокруг. Это при норме, да, при хорошем развитии. И подсказывают,
как нужно поступить. То есть сигнал поступил через органы чувств, обработка головным мозгом и реакция понимания. Либо мы чувствуем страх, там, опасение, либо нужно как-то позу поменять, чтобы, да, угроза жизни, там, опасность какая-то, ну и всяческие такие вещи, умозаключения, воспоминания какие-то нас посещают, если это ассоциативно получилась связь. Например, вестибулярный аппарат требует занять определенное положение тела. Неприятный вкус предупреждает о несвежести продуктов, поглаживание объятия расслабляет нервную систему, и процесс этот должен происходить автоматически, обеспечивать ребенку правильное сенсомоторное развитие. А у детей с нарушением сенсорной интеграции происходит сбой в обработке полученных от рецепторов данных. Синдром этот проявляется всячески в депрессии, тактильных ощущениях искаженных, познавательном и моторном развитии, то есть они замедляются, нарушаются. Больные детки поэтому нам кажутся, но и выглядят они не такими истеричными, капризными, избалованными. На самом деле причина этих реакций кроется в нарушении работы центральной нервной системы. То есть переработка полученной информации нарушена, и это дает сбой на нашу бедную нервную систему. О возможности лечения нарушений сенсорной интеграции впервые заговорил калифорнийский ученый, трудотерапевт Айрис. Она создала собственный метод помощи больным детям и взрослым. Развитие социальной интеграции доктор Айрис практиковала с 90-х годов прошлого века. Она использовала в процессе терапии игры и специальное оборудование. Дети, взрослые с неврологическими нарушениями получали опыт воздействия на кинестетическую, аудиальную, визуальную, вестибулярную сферы. Они адаптировались к этим сигналам, полученным извне, специально организованным сигналам, и происходил процесс упорядочения ощущений. Какие же основные принципы сенсорной интеграции этого развития? Основная задача сенсорно-интеграционной терапии – стимуляция двигательной вестибулярной системы, мышц, кожи, суставов. Работа терапевта, дефектолога, невролога строится на определенных принципах. Сейчас немножечко их перечислю. Лечение расстройств сенсорной интеграции проводится только в игровой форме, естественно. Курс терапии выстраивается по принципу лестницы. Сначала ребенок учится правильно реагировать на почти привычные раздражители, а затем знакомится с самыми такими неприятными и сложными для него, от простого к сложному. Для эффективного преодоления трудностей сенсорной интеграции важна мотивация ребенка. Чем больше сам больной заинтересован в результате, мы можем сказать, чем ему интереснее в процессе, да, тем быстрее этот результат наступит. Перед ребенком нельзя ставить непосильные задачи. Целью оттолкнуть, да, чтобы предупредить вот это нежелание, негативизм, протест, отказ. Терапия считается эффективной, если после курса лечения ребенок положительно реагирует на задачи, которые были для него прежде непосильны. Итак, мы понимаем сейчас, мы все обсудили, что сенсорные игры, развитие сенсорных впечатлений, сенсорная интеграция необходима, так как это является основой для развития ребенка, для развития его возможностей и дальнейшего обучения. Как же мы можем это делать? При помощи чего? При помощи, оказывается, еще есть специализированное оборудование, специальное современное игровое оборудование, которое создано специально с этой целью. И сейчас хочется немного пройтись небольшой такой обзор некоторых пособий, оборудований, которое вставляет фирма «Сова-нянька». Это не реклама, это очень удобно. ВКонтакте, опять же в группе ВКонтакте, есть такая группа «Сова-нянька», которая предлагает, возможно, вы многие знаете уже, эти предметы, игровые пособия. Давайте переключим следующий слайд. Первое. Доска совы. Здесь они все про сову в названиях везде сова, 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 но на самом деле можно в других заводах, фабриках, многих других производителей купить подобные же оборудование, немножечко они по-другому называются, но принцип все тот же. Доска совы отличается от классической доски наличием отверстий. Вот есть девочки и мальчики стоят на балансире простом, да, балансировочная доска, либо это выгнутая такая, вот как санки-ледянки, с отверстиями для крепления каната. Функциональность расширяет вот наличие прорези и канатов, позволяет использовать доску даже в качестве качелей, санок-ледянок. Зачем же нужен этот балансир, балансировочная доска, доска Бильгао
еще она называется Бельгоу, там по-всякому переводят, с шведского, это шведский Бельгау был ученый такой, он преподаватель, он физик, изобрел вот этот балансир для сенсорной интеграции. Мозжечковый стимулятор. Да, это мозжечковый стимулятор. Система крепления каната, значит, тут это про свой про канат, это отдельно, это подвесить, можно всяческие упражнения делать. Сложность снаряда. Внизу, как вы видите, девочка и мальчик стоят, угол наклона вот этих полозьев, которые качаются, можно менять, и усиливается как бы нагрузка на баланс тела, то есть можно усложнить, можно упростить. Ну, это все мы делаем в зависимости от возможностей ребенка или взрослого и от возраста, конечно же. Балансируя на таком балансире, выполняя комплекс упражнений, там целая система прилагается еще разных предметов, мы усиливаем работу мозжечка. Долгое время считалось, что мозжечок все-таки отвечает только за вестибулярную функцию, за координацию движений. На самом деле он отвечает еще за работу таких систем, как речевая функция, внимание, память, мыслительный процесс, мышление. То есть координирует работу всех процессов, составляющих интеллект. Поэтому очень важно развивать, проводить занятия, но на этой балансировочной доске. Вот. И, конечно же, вы можете почитать об этом подробнее, когда зайдете на сайт Сванянька или просто почитайте про это устройство. Следующее. Мешочки совы. Они предназначены для проведения занятий по тренировке координации. Вот они оранжевенькие мешочки. Мы держим их в руках, бросаем, подкидываем, используем тяжелее, полегче, да, тоже сенсорные нагрузки. Широко используются в различных методиках мозжечковой стимуляции. Чулок совы. В всяческих размерах есть тут все, что представлено, это все от большого к взрослому. Сшиты из специальной эластичной ткани, такой, как знаете, купальник спортивный, который помогает содержать ребенку или взрослому любые превращения, тренироваться в различных сверхспособностях. В этом чулке можно кувыркаться, кататься, превратиться в привидение любого животного, от малого до великого. И основное, какое же это предназначение этого оборудования? Усиление проприоцептивной обратной связи, чувственной, координации. Чулок хорошо подходит для игровых, развивающих и терапевтических занятий с детьми. Чулок совы оказывает глубокое давление на руки и ноги, заставляет сопротивляться, тем самым стимулируя проприоцептивную систему. Это помогает ребенку прочувствовать свое тело, например, что рекомендовано при аутизме, когда ребенок вообще сам себя со своим «я», со своим телом не ассоциирует, и осознать границы тела, положение в пространстве. Опять же, легкие моторные нарушения, нарушение сенсорных систем. Очень рекомендован этот чулок. Кругляш совы. Есть точно такой же, только круглый, вот девочки балуются, бегают, не прямоугольной формы, а круглой формы. Сшитая такая штука, тряпочка. После 1,5 лет разработки, значит, пришли к этому самому конкуренту кругляшу. Вот фирма это пишет так. Тоже такой эластичный кокон, но не прямоугольный, идеальной круглой формы. Может быть, понравится такая форма чулка кому-то больше, но она диктует больше движений, чем как бы прямоугольный вариант. Да, отличается более такой мобильностью и вариативностью в движениях. Руки в кругляше встречают одинаковое сопротивление материала во всех направлениях. И что хорошо, что голова находится наверху, как бы нет страха, да, никакого никто не застегнут, но можно туда нырнуть, если хочется. Яйцо совы. Что же это такое? Это такой мягкий шарообразный мешок, в который можно залезть целиком, чувствовать себя в нем в тепле, в комфорте, безопасности, как у мамы в животике. То есть это такой психологический отклик назад. Это подходит тоже для детей с нарушениями аутистического спектра, Поведенческими нарушениями. поведенческими нарушениями, да, вроде бы как что-то на вроде уголка уединения, но более такой тоже сенсорный, потому что он дотрагивается до ребенка, мягкий, приятный, хороший, такой уютный. И это очень мощный инструмент на самом деле, помогающий ребенку осознать себя по отношению к миру, почувствовать границы своего тела, научиться им владеть, снять напряжение и стресс. Стимуляция вестибулярного аппарата и проприоцептивной системы, получаемая в яйце, дает нервной системе необходимую пищу для строительства базовых представлений о мире, о себе и в нем. Есть ручки, как вы видите, пришиты, да, ручечки синие такие. И благодаря этим надежным, крепким ручкам яйцо совы легко превращается в гамак
качели или даже в центрифугу для подготовки космонавтов. Если ребенок любит такие силовые игры, мощные, такие Можно активные, раскачивать его. Да. раскачивать, крутить, в общем, бегать. Я, например, помню, как я была маленькая еще совсем, я такое не любила, но моя сестра обожала, когда в большой чемодан, старинный такой советский, мой папа складывал сестру и бегал по квартире. Вот она умоляла его постоянно, ей хотелось там побегать. Вот что-то вот с этого моего детства. Яйцо совы, вот бы нам такое яйцо тогда. Дальше, самолет. Это уникальное устройство, преобразующее весь вес малыша в равномерно распределенное по поверхности тела давление. То есть, оказывается, вот в этом гамачке из такой же плотной ткани, я думаю, как и вот эти чулки и, да, кругляши, это, понимаете, такой опыт получается, напоминающий, как написано вот в фирме здесь, ощущение при плавании в море. То, что необходимо для развития проприоцептивной системы ребенка. То есть, ложась туда, укладываясь, ребенок одинаково, равномерно, прикосновение его тела, не в одном месте живот, бух, провалился и все остальное, а он как-то равномерно, вот ткань такая эластичная, давит на все поверхности тела, какими-то прикоснуться к этому чулочку, к этому самолету. И самолет представляет возможность кручения, вращения в совершенно разных плоскостях, практически в любом мысленном положении тела. Главное, чтобы крепеж был хороший, не между дверными косяками, возможно, в центре комнаты, либо где-то в какой-то прогулочной зоне, там в беседке, я не знаю, где угодно. Дальше, мега-мяч. Вот такой обыкновенный мяч, кажется, со стороны. Он выполнен из лайкры, вспененного полиэтилена. Этот материал не запоминает форму, в отличие, например, от фитбола. Когда мы садимся, да, удобно, все, мы фиксированно сидим. Он не сохраняет переданные ему очертания, что делает этот мяч уникальным и многофункциональным сенсорным тренажером. То есть на нем еще нужно умудриться усидеть. Не получается такого давления. Вот сел попочкой ребенок, удобно, все сидит. Нет, можно упасть. Постоянно ты находишься в напряжении, что тренирует мозжечок, тренирует все мышцы тела. Поэтому кубическая форма наполнителя, который содержится там внутри, который можно ощутить через этот чехол, способствует улучшению тактильной и мышечной чувствительности, обеспечивает легкий массаж. При контакте можно валяться, ложиться животиком, спиночкой. Мега-мяч используется для активных занятий, нацеленных на восполнение сенсорного опыта. Так, Снова здравствуйте. У нас традиционное выбивание системы примерно в одно и то же время. Но у нас, конечно, еще пурга, видимо, поэтому. Мне осталось буквально несколько предложений закончить вот этот момент, эту темку про скакуны совы. Зачем они нужны, вот эти мячики, которые хорошо помещаются в ладошки? Оказывается, 5-10 минут регулярного стучания о пол или стену ежедневного развивает не только чувство ритма, улучшает зрительно-моторную координацию, но также эти упражнения со скакунами помогают бороться с неприятными эффектами дислексии, дисграфии, гиперактивности, дефицита внимания. И скакуны даже помогают при ДЦП и постинсультных состояниях, когда человек проходит процесс реабилитации. В общем-то, все представленное здесь из оборудования, оно действительно эффективно, действительно оно имеет, знаете, не пустые вещи написанные. Когда читали, мы тоже выбирали для презентации с Викторией Викторовной, мы показывали это родителям, когда в период изоляции мы занимались с ними, и вот перед летним отпуском мы сделали такую презентацию нашим родителям, показали, при возможности их где-то в отпуске, может быть, где-то подешевле там найдут или что-то, будут знать, что это такое, может быть, приобретут, кому что захочется. Вот. И потом... Ну и нам посчастливилось тоже приобрести несколько таких вещей, оборудования, да, и мы решили сделать в этом году, в сентябре месяце, такую услугу безвозмездного проката. Это тоже новинка в нашем учреждении, мы все больше к новинкам склоняемся, да. Такая услуга создана для родителей, которые посещают дом вместе со своими малышами, вместе со своими детьми. Для чего это надо? Для того, чтобы каждый родитель мог попробовать опробировать специализированное оборудование в домашних условиях и в последующем приобрести наиболее подходящее оборудование для своего ребенка. И у нас, например, появились 3 пока такие вещи. Это чулок совы,
это жилет с утяжелителем и одеяло-утяжелитель. Вот, значит, у нас уже родители по 1 неделе ровно берут это домой к себе, испытывают со своими детьми вместе, опробируют это, и получаем мы отзывы, отклики, да. Чулок совы, например, ребенок с аутизмом, с аутистическими чертами, очень большими серьезными проявлениями, в чулке совы начала слушать песни, музыку, начала смотреть какие-то познавательные сюжеты, мультфильмы, сосредотачивать внимание. Она начала более спокойно вести себя. То есть неделю относив такой чулок, были очень хорошие положительные результаты. Потом они же взяли жилет с утяжелителем и сделали, мама была очень удивлена, потому что ребенок начал высказывать, ребенок молчаливый, да, но она там на каком-то на своем языке, начала высказывать слова подражательные. Потом она стала лучше засыпать. Ношение вот жилета с утяжелителем в течение 40 минут, вопросы, да, у нас? Да, наши дети идут в специализированную школу, конечно же, в основном, да, либо на домашнее обучение. Но не все, конечно, многие, ну, наверное, 20% все-таки идут в общеобразовательные школы, продолжают если это задержка психического развития, если можно было скорректировать, подтянуть. А если это органические нарушения, тяжелые поражения центральной системы головного мозга, конечно, это школа 7-го вида для детей с задержкой развития, либо это школа 8-го вида, где учатся дети с нарушениями интеллекта. Вот. В общем, я хочу сказать, что очень хорошие отзывы, и родители даже не ожидали, что эффект будет настолько быстрым и настолько положительным, да, потому что вот жилет и одеяло, они способны на самом деле улучшить качество жизни ребенка в семье, остановить во время агрессии, например, успокоить перед сном. Это, как правило, у детей с аутизмом большая проблема уложить их спать. И поиграв с такими предметами, либо на себе, либо под одеялом, с утяжелителем, полежав немножко, ребенок засыпает быстрее. В общем, отзывы оказались очень положительными, мы будем продолжать такую работу, у нас есть лист проката, и родители стараются вернуть все вовремя, да, сделать все правильно, передать другим. И когда появляется такая возможность, они очень, конечно, благодарны, потому что стоимость этого оборудования очень такая серьезная, значительная, да. А попробовать надо, потому что иначе бывает не без этого вообще невозможно. Оказывается, как они жили раньше, вот такое даже есть. И понимаете, если ребенок, например, совсем не принимает, вот мы, да, как бы одна мама восторженно рассказывает про жилет, другая мама в восторге вся говорит, боже мой, девочка по лестнице не могла сама подниматься, были слабые мышцы ног, вот вы забыли, да, сказать? Да, недавно вот буквально мы делимся опытом, все время обсуждаем. Сбежала по лестничному пролету вверх. Начала прыгать на 2 ногах сразу. Это вот девочка, которая в чулке сейчас, она у нас брала потом на прокат жилет, и через неделю она начала прыгать на 2 ногах самостоятельно. Мама была просто в шоке, говорит, я не ожидала такого результата от этих предметов, казалось бы, кто бы мог подумать, то есть вот, и мы сами ведь как специалисты, мы читаем об этом, мы понимаем, да, мы видим какие-то обзоры, там, видеоролики, там, в Ютубе, там, специалисты рассказывают, но когда вот конкретно воспитанник взял, померил, походил, и родители с такими глазами говорят, ну ничего себе, мы теперь купим, вот, а вслепую покупать вдруг не примет, вы другому воспитаннику дали, мама приносит, говорит, нет, сразу же снял, расплакался, не захотел, потихонечку пробовала по 2 минутки, там снова ни в какой категорический отказ, а цена ого. Поэтому, попробовав, поняв для себя, что вот эту покупку я сделаю, хочу, то красота, и спят хорошо, а вот эти вот упругие сопротивления, когда вот, допустим, одели, померили ей в группе сначала девочки, да, перед тем, как дать домой, но, может быть, она не захочет, давайте попробуем, засунули в этот чулок, она как начала руками сама, да, на интуитивном уровне каком-то начала двигать, двигает ручками, ножками, слушает вот эти ощущения, вот это сопротивление, упругость, вытаскивать не могли, а кричала криком. Вот, что понравилось очень, не хотела вылезать. Ощущения понравились. Да. Поэтому мы очень рекомендуем вам тоже такие вещи, может быть, предлагать родителям в какой-то мере, они, может быть, даже сыграют хорошие для вас. Да.
Вот. И напоследок еще скажу, перед тем, как мы перейдем к просмотру небольшого видеофрагмента, такого крошечного, но, как вы понимаете, сопровождающие мамы, да, ходят к нам, мы занимаемся и так всегда вместе, но фрагмент занятия, который будет сейчас вами увиден, вот, он, значит, там будет показано после балансира, вот этого упражнения на доске Бельгау, будет показана небольшая сенсорная гимнастика, фрагмент тоже с наших рабочих занятий, мы так есть возможность друг друга снимаем по чуть-чуть, вот, фрагмент, который отражает сенсорную гимнастику, мы обучали наших мам, как можно делать действия, там цикл рекомендован 10 занятий перед сном каждый вечер, ну, в вечернее время, каждый день в течение 10 дней, учили мам выполнять с целью получить ребенку какую-то нагрузку на мышцы, на суставы, с целью переключить напряжение на расслабление. То есть ребенок сам зачастую не может снять просто напряжение, которое в нем в теле, физическое напряжение. И оно может давать толчок к напряжению психологическому, когда мы видим эти капризы, истерики, всякие реакции агрессивные и так далее, или снижение интереса и вот засыпание. Поэтому учили наших мам делать сенсорную гимнастику с детьми. Ну вот сейчас эти два кусочка. Видите? Еще. Вот умница. Ровно. Бросай. А левой ручкой бросай. Молодец. Еще. Туда. Хорошо. Отлично. Снимаем эту штуку, нам не нужна. Сашенька, стой ровно. Сделай вот так ручки, как я, вот так. Умница. И вторая рука. Вот так, ага, вот снимай, хорошо. Вот умничка. Будем катать на качелях тигренка и обезьянку. Вот так делай, как я. Вот так. Снова ручки стоят. Раз, молодец. Два, не спешим. Не спешим, медленно. Медленно. Куда спешит Саша? Раз, два. Еще. А теперь качаем. Вверх, вверх едет. Обезьянка и тигренок. Круг рисуем ручкой. Вот так, умница. Ой, другая рука пошла. Вот это хороший карта, Владик. Вот мы звук берем. Катается. Другая рука катает на качелях тигренка. Вот так. А вторая рука? А вторая? Вот так. Катаем тигренка, молодец. Все, приехали? Держи двоих. Смотри, как тетя Марина становится ножками. Раз, два. Посмотри, как я ножки ставлю. Саша, видишь, как я ножки? Какой цвет мне бросить? Красный. Красный? Да. Я бросаю в красный. Бух. И поймала. Еще раз. В желтый бросаю. Бух. И поймала. Да? Интересно? Еще. Бух. И поймала. А Саша теперь будет. Становись. Становись. Молодец, ты попала. Ай, какая умница. Еще. Зеленый. Давай. Умница она еще жарит. Ага. Молодец. Ой. На. Ничего, не лови. Желтый. А, как хорошо. Держи. Оранжевый. Умница. И на спинке тоже режем. Порезали на кусочки. Начинаем крутить. Вот для этого упражнения мы все крутим на мясорубочке. Смотрите, возьмите ладошку и делаем крутящиеся движения. По 3. Раз, два, три. В идеале теперь сам. Сам не поймет, не сможет. Значит, мы делаем это сами. 3 раза. Ай, хорошо, так плечи. Раз, два, три. Вторая ручка. Раз, два, три. Здесь медленно дышать. Раз, два, три. Плечика. Раз, два, три. Ножку. Раз, два, три. Раз, два, три. Коленочку, молодец.
К сожалению, тут сейчас говорят, что сильно подвисает видео, да? Это съемки рабочие, поэтому на сайте мы не можем их выложить. Мы только для вашего просмотра. Да, мы только для трансляции в профессиональном сообществе решили все-таки вот это показать. И такие, это, знаете, занятия как бы рабочие. не оформленные, да, в какие-то фильмы без согласия. Мам, не знаю даже об этом. Просто хотелось показать вам, что такое сенсорная гимнастика, как вот прокручиваем суставчики, растираем кожу, как всяческие пощипывания, похлопывания в игровой форме, которые выполняются самими мамами для своего ребенка. Ну и мы, конечно, показываем сами, как это делать, рассказываем, для чего нужно. Вот. Скажите, пожалуйста, сейчас слышно, видно нас в реальном времени? Можно ли там плюсик какой-нибудь получить? Если это так, можем ли мы продолжать трансляцию? У нас еще один видеоматериал есть для вас о дистанционном опыте работы с родителями в период изоляции. Если нас видно, слышно, то мы готовы включить еще один видеоматериал, пока переключу. Видно и слышно. Спасибо за обратную связь. Давайте попробуем сейчас, да, Виктория Викторовна, что-то скажет? Да, посмотреть видеоролик, как мы работали с детьми, с нашими в Zoom, на платформе Zoom, да, потому что такая всем популярная достаточно стала платформа, вот, на которой мы тоже решили построить свою консультативную работу с родителями. Другой работы, к сожалению, не получилось, потому что дети с ОВЗ напрямую не могут занятия, то есть бы не смогли состояться, да, ими нужно руководить детьми еще, а вот они же не как школьники, да, не могут за нами повторять, вот глядя в экран. Поэтому только на родителя был ориентирован наш опыт, да? Наше внимание. Вот мы сейчас включаем свой звук и включаем вам видеоролик. Надеемся, что будет без помех. Дошкольное образование должно оставаться доступным для всех категорий дошкольников и их родителей даже в непростые времена, связанные с неблагоприятной эпидемиологической обстановкой. В невозможности очного общения многие педагоги выбрали для себя различные способы дистанционного взаимодействия с семьей. Были созданы YouTube-каналы, проведены вебинары и конференции для родителей, налажено общение через социальные сети. Мы являемся специалистами компенсирующих групп детского сада. Ограниченные возможности здоровья наших воспитанников не позволили нам организовать дистанционную работу непосредственно с детьми. Поэтому наше внимание было направлено на домашнее обучение через родителей. Мы давали подробные инструкции для выполнения конкретных заданий, ставили цель максимально эффективно продолжить прерванный коррекционный процесс. Для чего нам это нужно? Ребенок, находясь в мире людей, в социуме, должен учиться различать настроение людей, чтобы как-либо реагировать на это, выразить сочувствие, поддержать, составить компанию, если это хорошая эмоция. То есть это тоже некий ключ к общению с другими людьми и детьми. Поэтому такие игры, это более психологический аспект, немаловажные. Давайте на них тоже обратим внимание и попробуем вот это вот выполнить дома. В поисках наиболее продуктивного общения с родителями мы остановили свой выбор на платформе Zoom. Дистанционная работа на данной платформе имеет некоторые преимущества. Во-первых, есть возможность объединять родителей в мини-подгруппы, ориентируясь на этапы развития и задачи обучения детей. Артикуляционная гимнастика. Здесь, так как наши дети не совсем хорошо отражают наши действия, то хорошо подойдут тренажеры так называемые. Чупа-чупсы, сушки, соломки, колпачки, вот такие пробки от бутылок, от старых помад колпачки. Вот, значит, с сушками вы картинку видите, как можно действовать. Да? Дальше
соломкой вам сейчас покажу, такая же картинка с соломкой. А вот с различными колпачками от фломастеров или пробками от бутылок мы можем действовать на воздушную струю направленную. Засовываем в рот и выплевываем. Кто дальше плюнет, тот и молодец. Детям очень понравится, а эффект от этого упражнения очень хороший, потому что это формирует артикуляцию губ и правильный воздушный выдох. Хороший, резкий, четкий. Во-вторых, каждый из присутствующих может становиться полноправным собеседником, показывать свои фото, видео, участвовать в презентации. В-третьих, есть возможность демонстрировать фото, видеоматериалы прямо из интернета. Можно подключать платные контенты, например, Мерсибо. Оптимальное время длительности конференции, 40 минут, позволяет рассмотреть и сообща обсудить актуальные вопросы, разобрать нюансы практического выполнения игровых заданий, просмотреть видеоролики и видеоинструкции. Сначала мы подбирали тему консультации, затем приглашали участников на встречу, высылая пароли на электронные адреса. Каждая консультация начиналась с анализа выполнения предыдущих заданий. В диалоге выявляли проблемы и трудности, предлагали пути их решения. Там говорили то, что да, обратиться, если встречу проблемы, к неврологу, Да, и обязательно. получается, Обязательно. к лору, да, получается, а Нет. вдруг со слухом. Со слухом это к отоларингологу, да, если слух проверять. Но вы можете и сами проверить. Вы можете поставить его, например, в комнате, ну, возле окна, да, отойти на 2 метра от него и начать говорить. Сначала называть слова со звуками м, н, б, потому что они звонкие и они хорошо слышимы, они на другой частоте слышатся. Далее предлагался новый материал. Сенсомоторные и динамические упражнения отрабатывались совместно с мамами, а при желании и с детьми в режиме онлайн. В конце консультации совместно с родителями определялись сроки выполнения заданий и отправки фотоотчетов, а также дата следующей встречи. После конференции мы отправляли родителям презентации с домашними заданиями и инструкциями к их выполнению, ссылки на конкретные видеоматериалы. Наладив такой алгоритм действий, мы увидели степень заинтересованности и ответственности родителей, что в каждой семье по-своему сказалось на динамике развития детей. Ведь, оказавшись в ситуации изоляции наедине со своим ребенком, без возможности получить где-либо профессиональную поддержку и помощь очно, каждому родителю пришлось взять на себя роль педагога, четко следуя инструкциям ведущих специалистов группы детского сада. Таким образом, дистанционный формат сотрудничества дал свои, безусловно, положительные плоды и стал альтернативной формой работы с родителями. Ага, так. Вот мы посмотрели. Ой, нет, не туда нажала. Вот мы посмотрели весь наш опыт. Ну и давайте немножечко поговорим уже, раз уж дело до опыта дошло, да, занимаясь одними и теми же детьми по 2-3 года, хочется разнообразить свою профессиональную деятельность, сделать ее более интересной, насыщенной. И для этого необходимо придумывать, конечно, что-то новое. Такой новой идеей стало создание вот у меня, например, практичного и удобного в использовании универсального пособия «Робот». В комплект данного пособия входит аннотация, модульно-блочный робот с наборным полотном, с пуговичным полотном и со шнуровочками, набор предметных картинок для автоматизации звуков, набор атрибутов для логопедических игр, очки, схемы, буквы, цифры, шнурки, силуэтные фигуры животных, мини-игрушечки, комплект сюжетных картинок для составления рассказов, картинки со скороговорками. Данное пособие очень полифункционально и имеет широкую направленность коррекционно-развивающего воздействия. Благодаря подвижности материала пособие можно использовать в работе с детьми с ЗПР дошкольного возраста в диапазоне от 3 до 7 лет. Главное отличие данного пособия от аналогичных ему заключается в том, что оно дает возможность педагогу устранить трудности подбора дидактического материала к занятиям, обеспечить максимальный уровень познавательных средств, создать условия для ориентировочно-исследовательской деятельности
через систему действий и словесно-зрительное ознакомление. Но самое главное, его можно легко модифицировать, дополнять по своему усмотрению. Новизна пособия состоит в том, что его содержание позволяет спланировать индивидуальную, подгрупповую образовательную деятельность, а также пособие можно использовать в диагностических целях. Оно рекомендуется как педагогам-психологам, так и учителям-дефектологам, логопедам и воспитателям, смотря какая наполняемость у пособия будет. Значит, оно представляет из себя такого крупного достаточно, модульно-блочного, да, робота. Все части отдельно можно использовать, они на липучках, меняются картинки. Пуговичное полотно вы здесь видите, и работа на пуговичном полотне. Далее, работа на наборном полотне, картинки вставляются, мимика меняется. Правильно ребенок ответил? Робот улыбается. Неправильно? Робот злится, например, да, или там расстраивается. Ну, смотря какие эмоции, можно менять эмоции. Далее, игры на наборном полотне на развитие фонематического слуха. В начале, в середине, в конце определять звук. Можно использовать наборное полотно для игр с грамматическим содержанием, менять очки, цифры, цвета. То есть аннотация очень подробная, очень много игр, которые можно придумать с этим роботом. Дальше используется для развития связной речи. Картинки выстраиваются друг за другом, а детали этого робота можно выстраивать друг за другом брусками. Это будет поезд. С кубом можно работать тоже отдельно, вставляя туда картинный материал, бросая кубики. Ребенок может называть картинки, которые он видит, составлять с ними предложения, читать слоги и так далее. То есть очень универсальное применение у этого пособия. Еще одно пособие, которое сейчас вам продемонстрирует Марина Владимировна, называется «Пуговичное полотно». Это ее разработка. Так, сейчас мы посмотрим мое пособие. Но что хочу сказать, что, конечно, первоначально кажется, что оно для развития моторики, да, то есть оно предназначено для развития, для индивидуальных занятий или подгрупповых занятий с детьми дошкольного возраста от 3 до 7 лет и для малых подгрупп. Представлено в виде тканевого полотна. Так, переключаю. Для тканевого полотна прямоугольного с пришитыми к нему рядами прозрачных пуговиц на ножках. Вот, у меня 2 размера есть. Эта выставка просто была на одном из семинаров. Я вот эту фотографию себе сохранила. Угу. Да, так, значит, к этому набору, к этим полотнам прилагаются наборы фетровых силуэтных фигур с прорезями и пристегиванием к полотну. Кажется сначала, что же можно развивать при помощи этого пособия? Конечно, моторику, да, но не только моторику можно развивать. Вот, сейчас я расскажу вам. Мальчишки тут играют. Это маленькая у меня для такой настольной индивидуальной работы. Вот оно. Например, положение в пространстве. Изучаем пространственные категории. Пристегни, пожалуйста, так, чтобы большие рыбки плыли вправо, а маленькие влево. Направление вверх-вниз, направление право-лево, размер, цвет, все что угодно мы можем закреплять. Какая еще у нас тут есть игра? Так. Вот, это большой вариант. Пособие висит в моем кабинете. Допустим, чудо-дерево. Девчонки обожают играть. Нужно пристегнуть к нему листья и пристегнуть цветы. Вот, развивается моторика. Да, конечно, пристегивать трудно. Не все детки справляются, рвут. Мне сколько фетра я там извела, постоянно заменяя испорченные детали. Но самое главное, что, понимаете, пуговицы, расположенные стройными рядами, напоминает клетку тетради. То есть мы можем выполнять такое задание, как графический диктант. Сидят рядочком детки. Пристегни, Машенька, пожалуйста, красный квадрат. Да, вот она пристегнула. От него Сереженька идет. 3 пуговки вниз. Несет свою фигурку там заданную. Следующие там 2 пуговки влево и так далее. И получается у нас какая-то там грибочки растут или цветочки, или там облака по небу летят. В определенном расположении мы ориентируемся от последнего заданного предмета, ориентируемся в пространстве, готовимся к школе, ориентируемся в будущей тетрадке. Вот это пуговичное, вот это цветущее дерево, красота. Цветов всяких много. Так, опять же положение лево-право, чудо-дерево. Слева выросли яблоки, представляете, а справа груши. Пристегивают. Следующее.
сказка. Мы можем разыгрывать сказки. Вот тут сюжет «Колобок». Можно рассказывать любую сказку. Ребенок, например, не речевой, но понимающий инструкцию, и который ребенок, который не может участвовать в каких-то маленьких таких диалогах, да, никак отвечать на вопросы, он молча выполняет задание в этой сказке. Мы разыгрываем сюжет, ребенок пристегивает по ходу сюжета сказки персонажа. Следующее, что снеговички, ну это конструирование такое, да, по размеру, на зрительное восприятие. Сделай как я, если ребенок не может образец повторить, вот, с помощью. Целая семья снеговиков. То же самое, елочки пристегни от маленькой к большой или от большой к маленькой. Подбери по величине. Ну вот этот графический диктант, который мы видим, вот здесь как раз образец ребята пристегивали. Вот сделано у меня вот это маленький вариант поверхности из натурального льна. Он моментально мнется. Ну вот только отглажу, сложила в четверо, положила в тумбочку к себе. Следующее занятие открываю, мятая-помятая. Ну что делать? Ну зато натуральная ткань. Эти пособия можно стирать, гладить, обрабатывать фигуры отпаривателем. То есть санитарно-гигиенические требования как бы соблюдены и выполняются. То есть это все моется, стирается. Вот у меня там мастера пристегивают что-то по заданию в подгруппе в кабинете. Угу. Так, и вот, пожалуйста, творчество, когда девочка захотела пристегнуть и грибочки, и деревце, это уже все, что она хотела, то и творила. Вот у меня очень много наборов всяческих фигур, а еще грибы, я не знаю, есть тут у меня, нет? Нет, нету грибов, к сожалению, я не сфотографировала грибочки, когда это идет как разрезная картинка, вот они в центре внизу, шляпки 3 видов и ножки 2 видов, желтые и белые. Нужно пристегнуть, чтобы получилась гриб, как разрезная картинка, да, шляпка каждой ножки подбирается, а потом найти одинаковые. Обязательно одинаковые будут. И посчитаем, сколько одинаковых, да, а сколько не похожих, а сколько с разных, сколько... В общем, задачи множество, каких вы поставили, какие задачи вы поставите перед ребенком, такие будете реализовывать. Ну, такая, я считаю, многофункциональная игра. Очень люблю, везде рассказываю, показываю свою игру. Ну, фигурки из фетра, да, ну, вязаный ствол из дерева я вязала крючком, а все фигурки фетровые. Мы закончим наш уже день, и осталось провести только тест в форме самоанализа, да, поэтому мы подготовили для вас также презентацию, сейчас мы ее вам покажем. Вы будете выбирать один или несколько правильных вариантов, а мы будем вам зачитывать, да? Итак, выберите правильные варианты ответов и сравните потом результаты с табличкой в конце теста. Первый вопрос. Приготовились, да? Ребенок с ОВЗ – это, первое, лицо с недостатками психологического развития, которые препятствуют ему в получении образования. Второе, лицо с недостатками психологического или физического развития, которые препятствуют ему в получении образования без особых условий. Третье, лицо с недостатками физического развития, которые препятствуют ему в получении образования. Пожалуйста, выберите правильный вариант, себе где-то зафиксируйте, пометьте или запомните. Следующий вопрос. К специальным условиям для получения образования относятся. Первое. Специальные образовательные программы и методы обучения, индивидуальные технические средства обучения, среда жизнедеятельности, педагогические, медицинские, социальные и иные услуги. Второе. Специальные образовательные программы и методы обучения, индивидуальные технические средства обучения, без которых невозможно затруднено освоение образовательных программ детям с ограниченными возможностями здоровья. И третье. Специальная среда жизнедеятельности, а также педагогические, медицинские, социальные и иные услуги, без которых невозможно затруднено освоение образовательных программ детям с ОВЗ. Подумайте, какой вариант правильный, постарайтесь ответить. Третий вопрос. Адаптированная образовательная программа – это
образовательная программа, адаптированная для обучения детей с инвалидностью, разрабатываемая на базе основной образовательной программы ДОУ с учетом специальной коррекционной программы. Или это образовательная программа, адаптированная для обучения лиц с ОВЗ, в том числе с инвалидностью, разрабатываемая на базе специальной коррекционной образовательной программы. Или это образовательная программа, адаптированная для обучения лиц с ограниченными возможностями здоровья ОВЗ, в том числе с инвалидностью, разрабатываемая на базе основной общеобразовательной программы ДОУ с учетом коррекционной образовательной программы. Третий вопрос не дописан немножко. К специальным коррекционным методам и приемам относятся, четвертый вопрос, дробная инструкция, сопряженные действия, пошаговый контроль. Или образец, совместные действия, беседа. Или третий вариант ответа, перевод задания на наглядный уровень, жестовая инструкция, эмоциональная и вербальная стимуляция. Может быть, как один, так и не только один правильный ответ. Идем дальше. Функциональные навыки – это практические полезные навыки, которые ребенок сможет применять в различных жизненных ситуациях. Или возможности осуществления коррекции в физическом и интеллектуальном воспитании. И третий вариант ответа – речевые, коммуникативные и моторные способности, позволяющие выполнять задания. Следующий вопрос, номер 6. Действия взрослого при расширении рациона питания у детей раз. Первое. Проявлять строгость и настойчивость. Второе. Соблюдать специальный алгоритм действий, вводя по одному новому продукту. Третье. Соблюдать специальный алгоритм действий, проявляя строгость и настойчивость. Достаточно легкий вопрос, наверное, да? Ну, хорошо. Следующий вопрос. Последний вопрос. Может ли родитель посещать дошкольное учреждение совместно с ребенком? Первый вариант. Нет, не может. Это учреждение для детей. Второй вариант. Любой родитель может посещать ДОУ вместе со своим ребенком по своему усмотрению. Третий вариант. Может посещать только по рекомендации ПМПК и соглашению с учреждением. Сейчас вы запишите все свои, зафиксировали все свои варианты, да? Мы открываем табличку с правильными ответами. И вы сверяете. И вы можете свериться с правильными ответами. На первый вопрос. Так, ну, не переключайте. Пусть коллеги посмотрят, правильно ли они ответили. Если у вас получилось максимально набрать правильных ответов, значит, вы умнички, молодцы, все усвоили, и мы смогли вам доступно объяснить, донести до вас эту, возможно, новую для вас информацию. Если какие-то ошибки были, то это ничего, значит, это тоже очень хорошо, значит, у вас еще есть возможность пересмотреть наши видеоролики, еще да, какие-то вещи. Да, еще этой теме, может быть, вы не сталкивались еще с этим, и ваши воспитанники отличаются от более успешных, скажем так, в плане развития. Ну что же, уважаемые коллеги, благодарим вас за то, что вы были с нами. Мы завершили наш последний день лекции, наше обучение. Мы, конечно, волновались, готовились. Одна ошибка у кого-то есть. Но все равно умнички, молодцы. Это хороший очень показатель. Да? Конечно. Одна ошибка. Конечно. Мы готовились, волновались, так и уже обрадовались, что конец, и страху нашему конец, что я забыла загрузить презентацию. Теперь переживаю, сижу. Ну, все-таки я думаю, что было вам понятно все.
и доступно из наших выступлений. Большое спасибо людям, которые обратную связь нам давали, потому что это очень важно понимать, что вы нас слышите, слушаете, и наш опыт вам может пригодиться. Мы будем очень рады с вами вместе где-то встретиться. Очень жаль, И что мы вас обменяться не еще видим. одним Жаль, каким-то что мы не опытом, видели да? совсем свою аудиторию, потому что, конечно, вот, во-первых, в режиме онлайн, во-вторых, даже не в Zoom, не видя людей, очень сложно было так говорить. Ну, вот по вашим записочкам, по вашим комментариям мы понимаем, что нас слышат. Спасибо вам за обратную связь, за ваши слова благодарности, за всякие пожелания. Если в вашем опыте работы таких деток не было, то сейчас, по крайней мере, вы немножко представления имеете, посмотрели на экране на этих деток, посмотрели, как мы с ними работаем, и будете знать, что да, это совсем другая работа, это совершенно другой подход, но работать можно. Это те же дети, конечно же, и они те же остаются семьи. детьми, да, и какими бы они ни были. И их бояться не надо, а надо только стремиться учиться и получать какие-то, да, Поучаствовать, присоединиться, и каждая семья, она особенная. Вам тоже поэтому желаем успехов, всего доброго. Можно, наверное, уже отключаться, да? Спасибо вам большое. Спасибо большое за внимание. До свидания. Успехов вам в труде. Всего доброго.